Всем привет! Меня зовут Александра, и сегодня я покажу вам, как я делала вот такую елочку для декора своего камина. Оставайтесь со мной. Это вторая часть видео по украшению каминов. Первой я показывала, как я делала вот такой маленький веночек. Ссылку на это видео я оставлю в описании. Ну а сейчас давайте приступать. Основу для своей елочки я сделала из обычной бумаги для черчения, сделала из нее конус, скрепила малярной лентой и прикрепила к нему картонное дно. Такую заготовку можно сделать и из любого другого материала, на котором держится термоклей, например, пенопласт, либо пеноплекс, или купить что-то готовое, это абсолютно не важно. Кстати, елочка у меня получилась совсем небольшая, сам конус высотой у меня где-то 22 сантиметра. После того, как я сделала основную заготовку, я начинаю делать ножку для своей елочки. Беру деревянные шпажки, нарезаю их на одинаковую высоту, в моем случае это было 15 сантиметров, мне хотелось, чтобы ножка у елочки была достаточно высокая. И начинаю склеивать их клеем ПВА. Клей ПВА хорошо держит дерево, а вот термоклей от этих гладких шпажек у меня отлетает. Поэтому я запаслась терпением и стала склеивать сначала по 2 шпажки, затем 4 вместе и затем в промежутке между тем, что получилось, еще 4. В общем, кое-как я это склеила, это было долго и мучительно, но тем не менее. В идеале было просто взять какую-то толстую шпажку нужной мне толщины, но у меня ничего такого почему-то не нашлось. Поэтому я сделала вот так. Шпажки это только основа ножки, поэтому неважно, что там будет внутри, ее я все равно потом буду закрывать. После того, как клей высох и моя основа прочно держалась, я взяла джутовый шнур, шпагат, как на нем написано, и на термоклей уже стала приклеивать его по кругу. Обернула полностью всю ножку от верха до низа. Вот такая ножка для елочки у меня получилась. И теперь приступаю к самому интересному и приятному. Начинаю оборачивать елочку плюшевой пряжей. Начинаю сверху и по кругу спускаюсь до самого-самого низа, периодически подклеивая пряжу. Пряжу нужно приклеивать, напоминаю, плотно друг к другу, потому что она имеет свойство расходиться, и тогда будет видна основа. И лучше всего, конечно, приклеивать ее везде, что я сделать поленилась. Везде лучше ее приклеивать, потому что когда потом я трогала елочку, когда бралась за верх конуса, приклеивая декор, пряжа у меня съезжала то вверх, то вниз, и кое-где я ее подклеивала. Это не очень удобно, не страшно, но лучше, конечно, чтобы все держалось. Когда я дошла до низа конуса, прежде чем обклеивать его дно,
Я сначала приделываю ножку. Здесь самая главная задача сделать это так, чтобы ножка была перпендикулярна елочке, чтобы она на ней хорошо стояла и никуда не заваливалась. Ну а после того, как ножка будет приклеена, я оборачиваю плюшевую пряжу далее по кругу, вплоть до самой ножки. Моя елочка будет стоять вот на таком спиле, и приклеивать ее к спилу я буду с помощью клея ПВА. Деревянные шпажки хорошо схватятся с деревянной поверхностью спила. Да, здесь тоже нужно время, нужно долго ждать, чтобы клей хорошо схватился. И опять же, елочку нужно поставить ровно. Поэтому у меня на это ушла ночь, пока все высохло и точно хорошо стояло. Украшать свою елочку я начинаю с лент. Я сделала из них вот такой полубантик, добавила туда рафию. И приклеивать все начинаю с хвостиков разной длины, и затем наверх уже буду клеить свой полубантик. Его я сделала из отрезков лент, согнула их пополам, склеила и склеила друг с другом. Для декора елочки я буду использовать также бумажные цветочки, сухие материалы, которые я собирала сама и покупала в виде ароманаборов для дома, и золотые ягодки. А также в промежутках между материалами, чтобы не просвечивалась основа, не просвечивалась пряжа, я буду использовать мох, сушеный мох сфагнум для субстрата для орхидей. Приклеивать декор я начинаю, как всегда, с самых крупных материалов. В моем случае это цветочки, шишки, половинки маньчжурского ореха и так далее. Декорируя елочку, я ориентировалась на то, что у меня получилось на венке. Декор у меня получился односторонний, елочка имеет лицевую сторону, и на ней декор будет поднят выше, чем на обратной.
После того, как весь основной декор уже приклеен, я начинаю делать эффект, который я сделала и на венке, как будто бы все ползет снизу вверх. Это я делаю с помощью мха. Его я приклеиваю вот такими выступающими длинными частями по верху своего декора. Как я уже и сказала, в конце мхом я закрываю также и все пробелы между материалами и обязательно подклеиваю нижнюю границу декора. Мне хочется, чтобы мох был виден и снизу, как будто бы он так вот небрежно торчит, сам по себе там растет, поэтому все закрываю. И после того, как я уже сняла видео и все сделала, я решила добавить немного мха на место стыка ножки и спила, чтобы работа выглядела более цельной. И также в конце добавляю золотые ягодки. Я сначала расставила их просто, чтобы посмотреть, где что будет красиво смотреться, и только потом уже начинаю вклеивать. И в самую последнюю очередь сухой кистью золотой краской я делаю легкое напыление на шляпках желудей. Кстати, такое же напыление я сделала и на венке, но в видео я забыла про это сказать. Я делаю это практически всегда в своих работах, потому что мне кажется, что работа так тоже становится более цельной. И на этом моя работа будет закончена. Моя елочка получилась вот такая, и так же как и венок, я уже даже не знаю, больше она новогодняя или какая-то весенняя за счет этого зеленого мха, но пока что все будет к Новому году. Мне очень нравится, как и венок, и елка смотрятся на камине. На спил и около самой елочки я еще поставила два маленьких фонарика, и с ними она смотрится как-то даже сказочно, я бы, наверное, сказала. Вот такой декор у меня получился. Если вам понравилось это видео, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал и до новых встреч в новом году.